не знаю, что мне делать. Надо было все-таки в этот домик, кстати. Скелет. Чьи-то косточки. Угу. Для охлаждения. Понятно. Убежали, чувак, давай ты сможешь. Блин, я застрял. Ай. Да, быстрее. Что там, все тихо? Веточки соберем. Просто я не мог решить, идти в этот домик или в тот. Потому что я не знаю, в этом доме есть печка или нет. Чтобы согреться. Блин. Ладно, давай. Вид, 94% жизни. Дом мизантропа. Ну, кстати, много уже открыли домиков этих. Прибрежный домик. Стоп. Ну, начал греться уже. Хорошо. Но бы сейчас, если здесь печка... если здесь есть печка, я бы сейчас пошел... Лучше погрелся, потом начал лутать. Если печки нет, то это плохо. Я этого и боялся. Что здесь нет печки. Угу. Но все плохо. Блин. Точно все, нет. Микроволновка. Я чё сейчас подумал, просто. Тостер. Его разбить можно. Понятно. Просто сейчас подумал насчет того, что, типа, может еду погреть, типа, и согреться этим. А потом понял, что, чтобы еду погреть, тоже нужен костер. Факел. Шо? Пусто. Ладно, сейчас по-быстрому от домика блутаем. Пойдем дальше, по дороге. Пойдем по дороге. Антисептик. Хорошо, хорошо. Духовка. Ну, спички наконец нашли. А то сколько уже я блутал домов, а спичек так и не нашел. Ну вот хорошо, там домик, спичек много. А то я их стратил почти все тогда. Так. Фига себе, мы уже сколько играем. Ну ладно, ничего. Следы крекера. Так. Что, здесь пусто, что ли, все, да? Все облутал я. Ой. Стоп, у нас перевес. У нас перевес. Смертельно осталось легкий какой-то. Блин, смотрите, какой у нас перевес. Надо что-то выкидывать. Что у нас тут лишнее? Можно разобрать? Собрать металлолом. Блин, мне его жалко выкидывать.
Простые инструменты. Топливо для фонаря. Пончо очень тяжелый у нас. А это горючее. Жалко, что его нельзя перелить. Че, на журнале день первый, день второй. Ой, 5% мира изучил. Да. Все пусто, да. Короче, я надеюсь, мы хотя бы немножко отогрелись. Сейчас пойдем до этого маленького домика. Там согреемся до конца. И пойдем по дороге. Здесь какая-то локация попадем. Но из-за того, что у нас перевес, усталость очень большая. Что-то тяжеловато, согласен. Выкидывать эти ботинки, пожалуй. Так, бросить. Носить. Действие. То какое? О, действие. Собрать. О, как раз. То, что нужно, смотрите. Так, где наши ботиночки? Действие, ремонт. Странные суки такие. Блин, он спать хочет. Он очень сильно хочет спать. Так, сколько у нас там? Голод хочет пить. Ладно, мы сейчас поедим, попьем. Придется поспать. А то он сдохнет. Что у нас? Давай пасту съешь. Переутомление. Ну ладно, придется поспать немножко. 2 часа. Потому что, смотрите, все равно метель. И все равно разницы нет. Я все равно сейчас никуда не пошел. Метель-то. Вот так хотя бы он отдохнет. Чего кинуть можно? Четыре часа дневного времени осталось. Жизнь какая-то. Просто какая-то жесть. Собственно, то. Так, ладно, надо по-быстрому долутать все. И пойти, куда я изначально хотел. Только вот и... Пусто. Давай, ищи. О, варежки. Обычная зимняя куртка. Ладно, сейчас доберемся до того домика. И там я разберусь, пожалуй. Что, куда. Хотя ладно. Прям сейчас посмотрю. Так, это мы соберем. 3 часа осталось. Надо успеть за эти 3 часа дойти до другого дома. Лучше, чем ничего. Кожаные перчатки. Ну, я думаю, если их починить, то они лучше будут. Давайте починим. Осталось 3 часа уже. Блин. Не удалось, но у него нет сил просто. Ладно, побежали, давайте побыстрее.
плевать, если что-то пропустил. Мы должны сейчас срочно добежать до дороги. Или хотя бы до вот этого маленького домика. Что там мне нужно что-то выбросить и там отдохнуть. Ну да, уже вечер. Блин. Смотрите, кто там. Блин. Меня опять окружили. Помните, как в прошлой серии? Не, в прошлом сезоне. Выживание. Ребята, это западня. А что здесь? С этой стороны? С этой стороны пусто, но я боюсь. Слушайте музыку, она прям подсказывает, что что-то здесь неладно. Он идет ко мне. Вот тот. Блин, ребят, ну короче, я валю отсюда. Я валю в тот домик маленький. Сейчас вот здесь надо еще посмотреть. Короче, в него валю, и вот так придется обойти их потом. Блин. Вот так хорошо начинался наш... Вот так хорошо начинался наш сезон. И что-то как-то уже не очень. Черт, вообще в краю встал. Блин, давай. Не могу уже бежать просто. Переутомление сильно очень. Давай попьем какую-нибудь... Есть какую-нибудь энергетику тебе? Не знаю. Забыл что-нибудь. Я 30 килограммов нашел, блин. Жизнь какая-то, давай. Нет, все равно не может. Ну ладно, мы хотя волков обошли. Здесь их вроде бы нету. Слушайте, а это, наверное, конец карты, да? Потому что смотрите, как на горизонте все. Ну, одинаковые текстурки, в смысле. Наверное, это конец карты, и в любом случае мне надо идти на дорогу. Так будет повод хотя бы по домикам походить, обойти волков. О, смотрите, это домик с дверью. Вау, вот это нормальная тема. Пусто все. Так, ну чё, все пусто, давайте печку затопим. Если у нее, конечно, хватит сил. Я думаю, вряд ли мы сможем ее затопить, потому что у нее сил вообще нет. Ну, вроде получается. Нет, не получилось, говорю же. Спальный мешок. Так вот. Вот так вот. 1 час поспит пусть. И потом печку затопим. Что на улице? Вау, смотрите, как раз, да. Вау, смотрите, луна как поднимается, интересно. С другого ракурса будет выглядеть, как будто она прям в этой выемке. Так, ладно, пошлите обратно в домик наш. Безопасное место. То есть. Давай, ты сможешь. Нет, он вообще не может. Ладно, еще пусть поспит. Так, нам нужно, наверное, поесть. Да? Нет, пока что есть не нужно.
Вау. Нереально, смотрите, какая красота. Смотрите, реально какая красота. Никогда в Лонгдарк не обращаю внимания на то, не обращаю внимания на то, что ночью так красиво, прикольно. Но это еще не поздняя ночь, еще не так темно. Давай, хотя бы так же зажги. Кажется, смог. Да, этот способ всегда срабатывает. О, добавить топливо. Добавить топливо. Ну, а еще добавить топливо. И что с мышкой? Что-то мышка не очень. А, вот все. Готовить. Блин, мышка, что с тобой не так? Так, ладно. Сытость 28 кд. Понятно. Нужно отдохнуть. И так-то у нас будет уже по ограничению. Потому что он 28, по-моему, может носить. Отдых. Давайте отдохнем еще. Я просто хочу посмотреть, что там на улице. Как погода изменилась. Понятно. На улице метель сильная. И сколько? Минус 16. Понятно. Не, ну The Long Dark очень атмосферная игра. Но очень мне этим нравится. Не можно просидеть целый день, не заметив этого. Так, древесины очень мало осталось у нас, поэтому я не знаю, что нам надо с этим делать. На минуту осталось 8 часов. Давайте 5 часов поспим, потом поедим уже. Опять метель началась. Вы проснулись от холода или охлаждения, жуткая жажда. Блин. Ну, я так и думал, что он проснется, потому что метель началась все-таки. Ой. Так. Блин, придется еще раз подбросить. И все, у нас не осталось топлива. Так называемого. Сильно способен. Закрыть. Смертельный холод, да, он греется. Ну, сейчас теплую еду поесть. Вот горячий открыт. Будет все норм. Ну, вот, смотрите. Кажется, я хочу пить. Так кажется, или ты хочешь пить? Ну, давай чаек сделайте. Будет сразу 2 плюсика. И жажда утолится, и тепло будет.
сырой, можно пить. Можно пить. Что у нас? Что заметил? Вроде много еды брали. А сейчас осталось мало очень. Чё как? 10 градусов почти. Чё на улице у нас? Фига себе метель. Не, я лучше посижу дома. Хорошо. Сколько у нас? Метель же. Примерно 3 часа точно, я думаю, осталось. 4. Метель так и не кончилась. У нас переохлаждение. Я не знаю, что делать нам. Усталость что-то очень сильно идет. Сетный рулон. Труд. Понятно, книга. Единственный наш выход — это книга. Я не знаю, что делать. Просто не знаю. Первый раз так холод застал врасплох. Обычно нормально все это проходило, но я думаю, я просто в каком-то месте таком холодном очень. Ну, кстати, в этой локации, по-моему, первый раз. Агрессия. Сколько там разогревать будет времени надо? Придется еще одну добавить. Ладно, давайте персики. Так. Кажется, что-то слышу. Нет, это он открывал, наверное, банку. 27 минут, смертельный холод. Сытость, хочется пить. Блин, зачем тогда персик грел? Ладно, ешь. Ему нужно пить. Ладно, давай чаек сделать. Так. Вот эта метель кончится уже. Из-за нее очень холодно. Всего лишь 3 чашки чая, так сказать, осталось. Жажды нет, прохладно. Согревание. Влияние ветра -1. Температура воздуха 1 градус. Посмотрите на это ужас. Да. 15 минут. Усталости нет, прохладно. Почему усталость-то, например, так быстро идет? У нас вроде по весу нормально все. Странно. Так, что у нас с одеждой? А что это идти на шею, если у нас есть? Точно, я же хотел переодеть. Точно забыл. Ой. Что там с холодом? Пока что тепло. Она догорает просто. Нет. Так, что у нас? Вон, смотрите, как холод идет. Минус 30, блин. Я не знаю, что делать. Ну, идти в такую погоду — это безумие, ребят. Просто безумие. Я не знаю. Нам срочно отсюда валить.
Блин. Вот черт. Чё, валим? Минус 33. Короче, я помню, что там гора в той стороне. Побежали. Пока до конца не замерзли. В той стороне гора. Я точно не помню. Но если это конец нашего сезона выживания нового, то это конец. Я спальник забыл. Черт, ребят, я потерялся. Я просто взял и потерялся. Зачем я вспомнил то, что я забыл спальник? Ничего не вижу. Я идиот. Вон дерево какое-то. Ну, докуда-то я дошел. Убери ты уже. Даже не понимаю, где я нахожусь. Что за гора вообще? Ну, куда-то это я пришел. Я понял. Гора в той стороне должна быть. Потому что нам прям в стенку дома шла эта метель. Ну, значит, где-то там. Минус 56, блин, жесть какая-то. Ну, будет очень жалко, что мы от холода столкнем. Блин, метель когда-то кончишься. Блин. Не знаю, что делать. Что у нас там с усталостью? Понятно. Вроде как метель и кончается. Слушайте, я могу заблудиться так. Потому что она и поменяла свою сторону. Метель. В смысле, она сначала с одной стороны была, а теперь с другой. Но нет, я все равно нашел дорогу. Не понимаю, как, но я нашел. Там, знаешь, где-то дом стоит. Потому что вот эти доски. Осталось выйти на дорогу и найти дом. Чисто логически можно предположить, что старый домик, в котором мы один раз уже были, он где-то здесь слева должен находиться. Главное на дорогу выйти. Ага, вот эту штуку я помню. Блин. Это жесть какая-то. Просто какая-то жесть. Что это за место вот? Просто какой-то пригорок, понятно. Нет, я добрался до этих домиков, все, я понял. Я все-таки смог добраться до них. Не, ребят, я смог до них добраться. Вернулся к этому месту. Блин. Ну это жестоко, согласен. Ай! Идиот, зачем ты выкинул факел? Блин. Наконец-то он греется. Однако я тоже замерз очень сильно. Так.
Так, он согрелся, смотрите. Чашка чая нам помогает. У нас очень мало еды, как я предполагаю. Вернее, воды. Попьем это водички. Он все выпил. Метель все так и идет. Вот. Надеюсь, она скоро кончится. Так, стоп. Ага, ну придется вот так поступить. Это все. Нам пришлось взять воду из туалета, так как воды у нас очень мало. Так, ну, я думаю, метель еще кончится не скоро. Поэтому, я думаю, пора заканчивать на сегодня нашу серию. Что там на улице-то? Да, метель также идет. Кстати, температура воздуха. Что скрипит? Деревья. Понятно. Минус 20. Нет, она прибавляется. Вот, короче, у нас такая сегодня серия получилась. Даже, наверное, 2. В следующей серии мы пойдем по этой дороге куда-то вдаль. Здесь следующую локацию. С вами был Нико. Ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока.